Ну, вот лобовое стекло с подогревом ниточки да а, есть один скольчик лобовое стекло менялось 21 -го года вот пленка вот так вот идет до половины под пленкой сколов особо нет и видно что пленка уже не первый день наклеена по хрому пленки нет и хром выглядит хорошо не сильно посечен вот. по хрому без проблем у Донецкого официальный дилер понятно откуда машина так Фарки неплохие, сколов нету. Ну, чуть-чуть чувствуется такой возраст, как бы. И пленка, кстати, не под пленкой. Здесь пленки нет. Вот хром внизу тоже сносный. Передние парктроники. Здесь такая припертость по бамперу. Здесь тоже чуть-чуть. Фары без проблем, но они под пленкой. Так. Бампер сидит хорошо. Отлично передний. Радиатор красивый. Есть, есть нюанс. Всё. Резинка фулда. Резинка уже практически изношена там на отбойниках. Диски без бордюрки практически. Резину начернили диски тормозные, надо будет уже следующая замена вместе колодок вместе с дисками. Колодок там свежепоменены, но диски потертые. Зазоры хорошие, зеркала не поцарапаны, потертые. Водительское стекло второй год, пассажирское второй, форточка второй. Чуть-чуть на ребре там маленький заломчик. Есть чуть-чуть такие царапульки. Рыжиков нет, сколов нет. Бампер левый, сзади слева висит, сидит идеально. Крышка багажника без проблем. Заднее стекло второй год. Града по крышке багажника и по крыше нету. Так, хром не цветет. Все в порядке. Камера, наверное, прячется под значком. Потом посмотрим. Хотя, Камеры, может, и нету даже. Камеры нету, наверное, так. Хром тоже нет. тут такой дефект. С этой стороны хром живой. Наверное, отполированная или воском, короче, блестит. Вот это эти сколы я искал. С правой стороны они есть. Так резина миллиметров 5 Фулда то же самое какого года свежая относительно 19 -го года резинка стерлась вот. не наклеек нету 12 12 12 по стеклам так. по двери зазор нормальный по уровню нормально зеркала не потертые хром не поломанный. Вроде все хорошо. Так. Капот. 113 без пленки. 130. 120. Через пленку где-то 250. 265. Нормальные показатели. Это завод 263

Найди ну, все ок. Салон. Дверная карта водителя без замечаний. Здесь на кнопочках не облазит. Подогрев, регулировка, замки. Не знаю, дерево, не дерево. Так. Вин-код. Так вот выглядит. двери не крутились. Здесь чуть-чуть резинка натирает. Крыло не крутилось. Здесь какую-то пленку приклеили. На порожек бронепленка наклеена. Сиденье. Вот так вот боковушка себя ведет. Здесь внутри получается кожа. Эта сторона вот есть трещинки подлокотник вроде не перетягивали вот, но все может быть строчка вроде одинаковая педалька наверное поменяли потому что она слишком красивая автосвет так здесь подтерлась чуть-чуть пластик руля подтерся. А так вроде дефектов нет. 158 пробег светится. Круиз-контроль. Дворники. Автосвет уже говорил. Электроручник, автохолд. Парктроники, отключения. двухзонный климат, подогрев сидений. Мониторчик такой большой, часики лопачка это неудобная, которую надо криво вставлять. Тут тоже пленку зря не сняли, теперь она превратилась в покашку Так, надо сразу их снимать. По сидению замечаний нет. Замша комбинация, подогрев задних сидений, подлокотник, подстаканники здесь бывает ломается. А, так. Ну, здесь все хорошо. По сидениям замечаний нет. По потолку тоже. Вот. Багажник. Багажник у нас кнопочки нет электрической. Это, не знаю, что это такое. Ковры. Написано Passat B7 с этой машины. Здесь по углам все хорошо. Завод багажник вот такой вот ковры в багажнике дополнительный сейчас заглянем что под ним здесь у нас пластиковая корыта Свинкона можно на паузу поставить. Интересно, диск вот такой вот. Вроде ничего плохого здесь нету, сука. Диск похожий на этот рисунок, я думаю. Так, ручка. Сзади справа. По лаку трещин нету. Порожек не зачуханный, сиденье не треснутое. Времях 12-й год. Кармашки не оторваны, сиденье не зачухано. Здесь единственного воздуховод вот. Панелька, ламелька немножко поломалась. Потолочек в идеале Так, здесь по дверям все хорошо. Ну, вроде не крутились, но жарчинки немножко есть. Так. Панель кондиторпеда не перетягивалась. Сидения здесь трещин нет. Чуть-чуть здесь есть потертость. Ковры такие текстильные, качественные, не сошана. Но... Бардачки у нас доверенность и денежка, чтобы продалась машина на удачу. Под капотка 2 литра. Так. Крылья Volkswagen. Крылья не крутились. Нет, крылья не крутились. Жидкость чистая. Пары грязные. Ремень здесь не мыли, вернее мыли, но слегонца, так, так сказать. Сегодня еще не крутили по турбинке. Машинка постояла. Давайте, ладно. Попытаемся масло посмотри. Сейчас. Под максимум Так Здесь все Насекомая земля Всякое такое Здесь не крутили Капот тоже не крутили Крылья Крылья Герметики ничего не треснутое аккумулятор какой-то вот такой неплохой 90 ампер часов так что-то здесь дроссель немного подсветивший Когда нибудь кому-то что-то поломаю. Так. Made in USA. Прикол. Так. Здесь пыль, сушена, старая грязь. Фильтр удобно менять, да? Вот. Поэтому вот это при замене фильтра каждый раз и откручивает и вот эту историю. Так, модель. Вот выпуска пятый месяц двенадцатого года. Форсуночки откручивали. Может какие-то прокладки меняли. Форсуночки откручивали. Здесь тоже мультики ну, эти скидывали. Видно, ковыряли. Форсунки откручивали. И здесь магистраль скидывали. Вот коллектор вроде не скидывали. Потеет. Есть вот в принципе какая-то бирка, но там она уже стерлась. Патрубок надувной. Там есть чернота, прибытая, прибитая пылью. Как показать? Как я покажу. Ну, там черная старенькая. Ну, течи особо нету. В принципе, по моторке моторке вот форсунки скидывали зачем-то ну а так ну там подушку откручивали не знаю зачем двигателя так капот ржавчин нет пленка подвернута вот. здесь все на нормальных болтах пластики все на месте заглянем под крышку может там кисель какой-то Здесь все как обычно, черненькая. Выхлоп, кстати, сейчас сразу покажу. Выхлоп черненький. Я думаю, что экологии здесь нет. Или что-то такое, но выхлоп черный. Думаю, видно. Зняли пасати, відбійники, слабенькі амортизатори, там вони починають розкришуватися. Те ж саме. А, колодки буде заміна наступна колодок з дисками, вихлоп. Якихось хлідів ДТП я не бачу, амортизатор сухий. Тут теж сухий. Продольні селянблоки передні, живі єдине що. Толка алюминиевая внутренняя, так иначе. Все куча тримається, тут просто окисляется. Так, тут коррозии, в принципе, особливої и нема, такие по точки. Пороги накладки цілі, тут трошки десь задрали пластиковий. І тут теж відбили пластиковий, я не знаю, як його пильник назвати. Задні селінблоки на лівому речагу. Так, від малесенькі надривчики. Ну, я він ще походить. А цей кращий, цей, цей ніби цілий. Можна, якщо міняти, то міняти на суцільні. На ауді, по-моєму, суцільні стоять. Так. Пильники цілі, зовнішні поворотні кулаки алюміній. Диски цілі без тріщин не варилися. Шків передній сальник сухий. Ремінь приводний, начебто ще теж. Несильно затертий лівий бік. пильники сухі. Ось рульова рейка суха, гофра без зауважень. Вихлоп, до речі, нержавенький. Хамути гнилиною, ну, вихлоп з якоїсь, мабуть, не Ну, А хамути просто залізні, тому якби то дрібниці. Так, є запотівання якісь на коробці. Не знаю, звідки з сапуна може чи щось таке. І там, от зверху, я тоді бачу, зі сторони водія на моторі там щось підтікає посередині. Там, там я свічу чорніє, там щось підтікає. Ну як підтікає, можна сказати, запотіває активно. Не сказав би, що прям потіє. Точніше, підтікає, а запотіває активно. Тут відкручували, ага, це то на моторі відкручували збоку, видно, свіжі різьби почищені. Так, що ж тут могли робити? Ось, Гранати сухі, Полосі сухі, пильники цілі. О, зараз тут диск цілий, лівий передній. Так, нічого ніби пошкоджень нема. По гумі треба розбиратися, бо ззаді розвал не робили. З'їла Ну Тут і резини вже небагато залишилось. То треба обов'язково робити, розвал, сход-розвал. Ліве гірше, праве трошки краще, але все рівно її жре з цим колесом. Попередку ситуація. Ну, краще. Тут, тут, тут такого моменту немає. Ногу ну, ми тут небагато лишились, там 3-4 мм. Так. Металевий, до речі, захист. Він, в принципі, сухий, Ото є там дві таких п'ятна проступає. Поддони, наче не биті, не гнуті, є термозахист. На подоні ще до сих пір. Ось тут мотор сухий. А що ж тут у нас? Тут закрито. Звідси теж все сухо. Зверху там ото щось потіло, тоді його так легенько помили, Ну, глобально він сухий. Турбінка, кстати, суха, і слів сухий, гарячка суха. Ну, гарячка і так суха. Холодные, сухие. Там типа что-то